Доброго времени суток! Вас приветствует Лонфред, и сегодня у нас гайд на героя Хуфра. O kurwa! Хуфра был жадным правителем, без устали расширяющим свои земли и богатства. В погоне за безграничной властью он искал самого известного астролога, чтобы тот помог ему. Но астролог знал о коварных планах правителя и отказался ему помогать, за что был сразу же убит. Только юная Эслора почувствовала глубокое влечение к Хуфре и стала его любовницей. Через некоторое время Эслора использовала свои магические способности, чтобы наградить Хуфру невиданной ранее волшебной силой. Но и этого было мало правителю. Он становился все более жестоким и жаждущим власти. Решив не ограничиваться западной пустыней, он решил захватить все земли рассвета. Видя жестокость своего любимого, Эслора решила спасти его от ненависти людей. Однажды ночью она пришла к Хуфре и, крепко обняв, начала подвергать его сильному проклятию. Эслора плакала, связывая свою любовь в вечном сне. Она решила лично запечатать Хуфру в древнем городе и построила грандиозный памятник. Эслора верила, что лучше покончить с Хуфрой, прежде чем он станет презираемым людьми, опустившись в истории как жадный король, который не любил ничего, кроме силы. С тех пор дым войны в западной пустыне пропал. Сотни лет спустя волна энергии от сферы пробудила Хуфру ото сна. Его способности и желания были сильнее, чем когда-либо. Он поклялся найти Эслору и продолжить осуществлять многовековое желание держать земли рассвета в своих руках. Переходим к скиллам. Пассивка. Заклинание проклятия. Каждые 12 секунд следующая автоатака будет наносить магический урон, плюс 8% от максимального хп врага, и восстанавливать 8% от максимального хп Хуфры. Дальность автоатаки увеличится. При использовании навыков контроля откат пассивного умения уменьшается на 4 секунды. Первый скилл – Месть Тирана. Хуфра перемещается в указанном направлении. Чем дольше удерживается умение, тем дальше переместится Хуфра. При столкновении с противниками или противником наносится физический урон плюс 10% от максимального хп Хуфры, а враги ненадолго подбрасываются. Второй скилл – Прыгающий мяч. Хуфра превращается в магический шар, увеличивая свою физ и маг-защиту на 100% при максимальном уровне умения. Каждый раз, касаясь земли, шар будет наносить магический урон плюс 8% от максимального хп Хуфры. Враги, попавшие в зону атаки шара, замедляются. Ну а фишкой данного скилла является запрет на умение перемещения. Немного подробнее о том, как это работает. Допустим, Хуфра в форме шара атакует противника. Последний пытается уйти при помощи Escape навыка, но прожимая умение, попросту подпрыгивает. Данным навыком Хуфра подпортит жизнь многим персонажам. Например, Фанни не сможет полноценно участвовать в тимфайте, поскольку ее основной урон идет за счет скиллов перемещения. А тот же Хаябуса будет дохнуть после использования ультимейта, потому что элементарно не сможет прыгать по своим теням. Примеров масса, но стоит помнить, работает данный скилл при условии, что Хуфра находится вплотную к цели, или навык эскейпа будет применен, задевая Хуфру в форме шара. Ульта – Ярость Тирана. Хуфра стягивает противников вокруг себя и передвигает их в указанном направлении, нанося физический урон и замедляя на 1,75 секунд. Если впечатать врагов в стену, то они получат оглушение, а не замедление, и дополнительный урон. Поскольку урон Хуфры зависит от его максимального здоровья, будем делать сборку с уклоном на хп. Волшебные сапоги увеличат хп и помогут с фармом. Проклятый шлем плюс хп, магическая защита и урон вблизи. Штормовой пояс увеличит физзащиту, даст нам перезарядку навыков, хп и замедление врагов. Оракул увеличит отхил от пассивки, маг-защиту, хп и перезарядку навыков. Древняя Кираса снизит урон от противников, плюсанет хп и физзащиту. Последний предмет на выбор. Используем эмблемы танка с первым или вторым умением на выбор. Из дополнительных спеллов можно взять все, что душе угодно. Например, оцепенение. Нужно больше контроля. Или вспышку, спринт, если вам не хватает эскейпа.
Играя на хуфре, подбираем под себя не союзника, а противника, который будет страдать от второго навыка. Его, кстати, качаем в первую очередь. Инициируем бой при помощи первого скилла, затем прыгаем на противниках и, если есть возможность, шмякаем их ультой о стену. Ульта может как помочь союзникам, так и вручить путевку на фонтан, поэтому следим за игрой. Если Тима отлично справляется и давит противника, берем вражин в охапку и подаем на блюдечке. Кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста. Если же Тима не справляется, постарайтесь позаботиться об их успешном отступлении, швырнув как можно больше врагов подальше от союзников, даже ценой своей тушки. Из плюсов. Хороший урон для танка, наличие массового контроля, интересная фишка у второго скилла. Из минусов. Долгий откат и маленький радиус действия ульты. Грамотные противники будут контрить второй скилл. Отсутствие эскейпа. В общем, получился интересный танк, который обязательно найдет своих фанатов и, скорее всего, займет свое место в мете. Время покажет. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось данное видео, не забывайте ставить палец вверх, а также подписывайтесь на канал. Впереди еще много интересного. Ну а с вами был Лонфред. Всем удачи. Пока-пока.